необычайный боец, самый сильный в мире юноша, но ты очень мягкотелый. Чихару, это был последний раз, когда ты наносишь удар, а я контратакую так, чтобы не ранить тебя. Больше так не будет. Да ты еще сучара, кто тебя просил сдерживаться-то? Он ужасно силен. Шиба Чихару. Но почему? Почему ты теперь со мной дерешься?